Последние недели на аниме-сайтах, где есть раздел про Фрирен, я только и вижу шутку про то, что клона Фрирен надо было побеждать при помощи мимика. Ну, то есть именно так, как показано на обложке этого видео. Чаще всего это действительно шутка, но некоторые воспринимают этот сценарий всерьез. Почему же эта идея, мягко говоря, не рабочая, я и расскажу. А с вами Steel, вы на канале Steel Editing, и здесь я рассказываю про все, что мне интересно. Клона Фрирен, а также всех остальных магов, зашедших в подземелье, создал отражающий водный демон Шпигель. По словам Генау, он читает воспоминания вошедших в его владение людей и создает клона, который полностью копирует силу, ману и способности оригинала. Только в отличие от Айнзама, показанного ранее, клоны Шпигеля материальны. Задача клонов — защищать своего хозяина, который, как и Айнзам, очень уязвим и убивается с полпинка. Клоны дерутся во всю силу, хитры и не могут быть перехвачены магией, воздействующей на разум, потому что своего разума у них нет, что логично. При этом клон после смерти через некоторое время восстановится, так что будет недостаточно его просто один раз убить. Клон сильного мага не останавливается ни перед чем, не знает понятия честь, дерется всегда на максимум своих сил и ни к чему эмоционально не привязан. И вот тут главная ошибка в теории о мимике. Отсутствие эмоций и характера у клонов показывали в аниме. В сцене, когда Ланд и Юбель были загнаны в угол клоном Юбель. Шпигель передал ему воспоминания оригинала, и поэтому клон знал о големах и первым делом лишил Ланда надежды на спасение. Клон действовал максимально следуя текущей обстановке в бою и просто ждал, пока Ланд истечет кровью. Юбель-оригинал, возможно, начала бы разговаривать с противниками за стеной или заниматься чем-то, чтобы ее развлекло, клон же стоит и ждет. Это понимает сама Юбель и проговаривает вслух мысль о том, что клоны, судя по всему, копируют воспоминания, силы и боевые привычки, но не копируют эмоции и характер. Вернемся к Фрирен, у которой страсть попадать в лапы к мимикам — это не утилитарно-боевая, а как раз эмоциональная часть ее личности, которую демон и не может скопировать. Отсюда делаем вывод, что клон Фрирен абсолютно не будет реагировать на потенциальное сокровище внутри мимика. Таким образом, даже если маги найдут в подземелье мимика и кинут клону Фрирен под ноги, тот сначала обследует его магией для анализа содержимого сундуков, а потом просто-напросто уничтожит. Кстати, еще хочу отметить, что на примере клона нам показали, что Фрирен — мощный боевой маг, владеющий большим арсеналом заклинаний. Если до этого нам показывали ее умения в очень ограниченном количестве, чаще всего она пользовалась базовой атакующей магией, то клон бился на максимум возможностей и даже применил одно заклинание, которое Фрирен, по ее словам, не использовала в 80 лет. А что было 80 лет назад? Правильно, бой в замке владыки демонов. Таким образом, автор помаленьку тизерит то самое главное сражение всей эльфийской жизни. Дозволяю кидать этот ролик каждому, кто будет всерьез писать про заманивание клона на мимика, а отблагодарить меня можно, подписавшись на Бусти. А еще приходите на Twitch, там мы смотрим с нуля Наруто. Всем удачи и всем пока!